Бог желает сделать тебя. Бог желает сделать тебя выдающейся личностью. Выдающейся личностью. Братья и сестры, успешные люди в этом мире не родились успешными. Богатые люди в этом мире не рождаются богатыми. Выдающиеся люди в мире, в котором мы с вами живем, теми, которыми мы восхищаемся, те, которые мы завидуем, те, которые мы любим подражать, они обыкновенные люди, как мы. Никто не родился богатым. Но в церковь, моя вера и молитва перед Богом — это то, что Бог поднимет каждого члена этой церкви. Неважно, кто он, бомжи или рабочий или учитель. Настолько сильно, что наши люди, прихожане нашей церкви, будут самыми уважаемыми людьми в обществе. Я буду стоять на этом. И я буду учить и проповедовать мои внутренности внаружи, если надо будет, пока это не станет. Но не только с моей стороны это зависит. Это еще зависит от нас, чтобы мы принимали слово и использовали те истины, которые Бог будет давать нам. Никто не рождается успешным. Никто не родился выдающимся. Мы все родились от матери одинаковой. Великие люди, которые мы видим сегодня, которыми мы восхищаемся сегодня, если у вас проблема с правый глаз, Господь исцеляет вас, будьте исцелены. Они не имеют преимущества над нами. Если кто-то имеет преимущество в этом мире, это возрожденные верующие. Потому что написано в 1 послание Петра 2:9, что ибо вы род избранный, особый народ, священный народ, люди взяты в удел. Если есть кто-то особенный, специальный, это мы. Если кто-то привилегированный, это мы. Великие люди — это всего лишь обыкновенные люди, обыкновенный человек, как мы с вами, обыкновенный человек, как ты, обыкновенный мужчина, как ты, обыкновенная женщина, как ты, который сделал что-то необыкновенное. Пишите. Выдающийся человек. Он таков не потому, что он родился таким. Любой выдающийся человек — это нормальный, обыкновенный, простой человек. Чтобы вы знали. Если любой выдающийся человек нормальный и простой, значит мы с вами, если мы считаем себя простыми, можем стать, значит, выдающимися однажды. Выдающимися становятся только простые люди, которые рискнули или сумели сделать, ищите, которые сумели сделать что-то необычайное. И чаще всего им удалось сделать необычайное и стать выдающимися только чаще всего. Спросите у всех богатых людей, у всех миллионеров и миллиардеров этого мира. Они скажут вам то же самое. Им удалось стать выдающимися благодаря каким-то неблагоприятным обстоятельствам в их жизни. Кто-то вообще аплодировать, сделайте это. Люди, которые стали нашими лидерами, которые стали нашими с вами восхищениями, просто обыкновенные люди. Но из-за того, или в силу того, что они попадали в какие-то сложные ситуации,
и обстоятельства. Проблемы у них возникали в жизни, трудности у них возникали в жизни. Чтобы выбраться, они нашли ответ или прорвались какой-то секрет. Итак, трудные обстоятельства и сложные проблемы в жизни человека не всегда обозначают трагедию. Трудности, трудные обстоятельства. Мы думаем, что это трагедия. Вот наша проблема. Мы думаем, что трудности, противные обстоятельства, давление, неблагополучные ситуации в нашей жизни или вокруг нас, мы часто думаем и жалуемся и плачем, думая, что это трагедия. Но это не всегда так. Самые неблагоприятные обстоятельства и ситуации чаще всего становятся и выступают как предверник, или как мы называем, предвестник или дверь, скажем, дверь великому откровению и к великой победе. Так что делайте свой выбор, члены церкви Слова Веры. Что вы будете делать, когда самые неприятные обстоятельства вокруг вас и окружают вас, и атакуют вас проблемы? Плакать и рыдать, и жалеть себя, или находить источник в этом неблагополучии. Всякая проблема тащит за собою какую-то возможность новую. Напишите. Всякая проблема, любая проблема тащит за собою какую-то возможность. Неизведанную, новую, неизвестную до того времени. Итак, Яков, 1 глава, послание Якова, 1, 2, 3 стихи. Поэтому и Яков пишет: с великою радостью принимайте, когда падаете в различные испытания и искушения. Великою радостью. Почему? Благодаря тому, что нам известно. Я смогу принять великой радостью благодаря тому, что я знаю. А что я знаю? А то, что я знаю, что проблема любая либо откроет мне великую возможность, либо меня задавит. Но как верующие люди, слушайте меня внимательно. Нету никакая сила в этом мире, которая в состоянии задавить тебя. Даже если ты самый слабый верующий, но искренний верующий во Христа Иисуса. Нету такой силы, еще не родилась, которая в состоянии задавить нас вместе с Богом. Потому что Римлянам 8:32 говорит, 31-32, если Бог за нас, что же скажем на это, кто может быть против нас? Потому что наша жизнь с вами закрыта во Христе Иисусе. Если мы живем в Нем, ими мы двигаемся, ими существуем. Я общаюсь с Ним, я Его люблю. Он моя жизнь, Он моя ревность, Он мой кумир. Ему я молюсь с утра, вечером, с Ним я живу, с Ним я двигаюсь. Тогда для того, чтобы что-то меня задавило, надо прежде, чтобы Его задавило, потому что я закрыт в Нем. Я закрыт в Нем. Я закрыт в Нем. Надо, чтобы что-то это проникло Его, чтобы достать меня. Это невозможно. А это невозможно. Я говорю, а это невозможно.
Каждый из нас. Написано, кто-то... Эти люди погибли в пустыне, потому что они, слушая мои слова, не вмешались верою. Но написано, но вы принимайте слово с верою, и это будет вашим спасением. Наше спасение в том, чтобы слово, которое мы принимаем, чтобы мы могли сместить это, сворачивать это с верой в сердце, что со мной это будет так. Со мной это состоится. У меня в жизни это будет. Слово Божье исполнится в моей жизни. Я буду делать, трудиться с верою в это направление. И сбудется со мной, как написано. Вот что значит вмешаться с верою. Я остаюсь. Каждый верующий. Даже если вы уборщицы, вы можете стать самым выдающимся человеком. С уборщицей. Или повар. Или оператор. Серьезно. Самые успешные люди не всегда самые умные люди. Они просто открыли себе какую-то дверь, какую-то тайну. Это одна из этих тайн я даю вам в руки сегодня. Превращайте ваши неблагополучные ситуации в возможности. Всякая горе, всякие проблемы, всякие атаки, которые осмеливают идти против тебя сегодняшнего дня. Прими решение, что все, попался. Попалась ты неприятность. Попалась ты проблема. Потому что раз ты уже обернулся на меня, превращу это любыми средствами, любыми путями возможность. Эми Семпл Макферсон. Эта женщина из Божьих генералов. Кто читал эти книги или то видел. Это такая женщина, как Катрин Кулман. Эми Семпл Макферсон была молодой девушкой 19 лет, или когда она вышла замуж. И когда ей было 24 года, по-моему, она была беременной своим первенцем, и она уехала с мужем в миссионерскую страну в Китай. И там, пока она была на 7-м месяце, по-моему, муж трагически умирает, проповедник муж. И она остается в чужой стране. Не знала, как похоронить, потому что у них не была церковь, он просто был миссионер. 7-й месяц беременности она пошла на работу, не работала раньше. Заработала деньги, чтобы похоронить, она не могла с собой взять мужа. Похоронила мужа, осталась, родила и заработала себе деньги на билеты обратно домой. С ребенком. Это не в богатой стране, это в бедной стране. И когда она воспитывала ребенка одной, она работала, оставила ребенка с нянькой, она была полна решимостью, что дьявол, из-за того, что ты убрал и украл моего мужа, мы хотели служить тебе, вместо чтобы она начала жаловаться на Бога. Почему Бог ты не защитил его? Он же твой служитель. Она приняла решение превратить это в победу. Она сказала, дьявол, потому что ты осмелился убить моего мужа, я сделаю все. Она не только не отошла от Бога, она укрепилась в немощи. Работала, вдруг работала. Воспитывала ребенка и одновременно служила в церкви. И слава о ее преданности, ее серьезность начала ходить. И она начала молиться за людей, начала проповедовать сама. И Бог начал давать ей больше помазания, потому что Бог видит ее верность. Оттуда
Ana pastor ila Samu Bashu petit desade Jescu Cerco of America. Oui, le God. Catherine Kuhlman. Je tvoj neaprawdy ne lubi. Обмана и разочарования любовника. Она вышла замуж за человека, который уже был женат и имел двое детей. Она знала, что это была ошибка, потому что тот обманул ее. Она жила в мучении и через 10 лет решила уйти с этого брака. Одной осталось без ничего и начала трудиться, так что она стала одной из самых великой проповедницей всей истории человечества. Джон Джелик. Можно говорить десятки таких примеров из светских изобретателей. Симпсон, который сделал лампочку. Эдисон. То же самое. Джон Джелик. Из 9 детей они потеряли 7. Умирали от неизлечимой болезни. Вместо, чтобы он разочаровался на Бога, он говорит: Господь, если ты есть на небе, я найду секрет и тайну твою исцелительную силу. Твоей исцелительной силы. И начал искать Бога. Сначала в медицине. Поступил в медицинский институт. Он сам больной. Он видит, что медицина беспомощна в его проблеме. Он пошел дальше. Он начал искать Библию. Он начал искать помазанников и нашел церковь, где один человек, единственный в Америке, кто молится за исцеление. И говорит, что я возьму эта сила, я открою его для себя. И стал самым большим исцелительным евангелистом в 20 век. В город, где он жил, государство Америки сертифицировало, что это самый здоровый город в Америке. Потому что люди не болели, потому что они просто приходили в церковь и исцелялись. Она стала самой, не только в Америке, самым здоровым городом во всем мире, где меньше людей болеют. Из-за того, что трагедия его семьи, когда он потерял 7 из 9 детей. Когда он сам уже умирал, и прекратил эту трагедию возможности. Каждый из нас, Бог, каждому из нас, Бог дает возможность быть кем-то в жизни. Мы часто думаем, что Бог не любит нас, когда у нас трудности. Ложь. Причина, почему Бог допускает трудности в нашей жизни, это потому что Он любит нас. Потому что Он хочет, чтобы в этой трудности ты нашел источник. Давайте я вам покажу Библию, Псалом 83. 83-й Псалом. Когда у нас проблема эта наша здесь, усиливалась. Я молился первый раз, Бог ничего не сказал. Он говорит, что нет, не переживай, просто работай. Второй раз, я говорю: Господь, убери эту проблему, Он не убрал. Третий раз, Бог, убери эту проблему, Он не убрал. Я понял что-то. Я понял, что если я запрещаю дьявола 3 раза, и проблема не уходит, значит, тут дьявол не пришел. Значит, я имею дело со своим Творцом, и со своим Учителем, со своим Господином. И поэтому я изменил мою молитву. Тех лидеры, которые были возле меня, тогда знают. Я говорю, я начинал молиться так: Господь, пускай эта проблема не прекратится, пока ты не совершишь ту цель, за которую ты допустил эту проблему. Это молитва такая, может молиться только те, которые знают своего Творца. Пускай эта проблема умножается и увеличивается больше. А это тяжело молиться такую молитву, когда тебе тяжело. Нелегко молиться такой молитвой, когда тебе тяжело. Но я понял это, что Бог хотел совершить определенные работы и довести нас на другой уровень, который мы не могли мечтать, и который не могло бы прийти иным образом, как только посредством долины.
Путем долины. И потом Бог мне еще что-то открыл. Он говорит, когда ты дойдешь до состояния покоя, тогда у тебя уже победа в руках. Когда ты перестанешь полностью переживать об этой проблеме. Когда ты даже перестанешь настолько переживать, что ты даже перестанешь молиться об этом. И что ты даже перестанешь слышать, что-то касается этой проблемы. Вот тогда у тебя будет победа в руках. И я изменил мою молитву и начал говорить, Господь, дай мне, чтобы я не пропустил то, что ты хочешь творить в этой проблеме. Научи мне то, что ты хочешь говорить. Открой мне, что ты хочешь делать. Что мне говоришь, дай мне услышать. Что ты делаешь, дай мне увидеть. Выдающими сами не рождаются. Богатыми не рождаются. Лидерами в жизни и в профессии не рождаются. Не становятся. Ими становятся. И это чаще всего благодаря кое-каким проблемам и неприятностям, которые возникали в жизни этих людей. Они сделали себе источник в их долине. 83-й Псалом. 8 по 10 стихи. Вернее, извините, 6 по 8 стихи. Блажен человек, 6 по 8 стихи. Блажен человек, которого сила ком тебе, Боге. Алло? Любой человек, который считает, что его сила внутри себя самом, обреченный человек. Любой человек, кто полагается на себя, как на источник своей же силы, без крыши. Он говорит, я сам. Он обреченный. Почему? Потому что тут же он попадает в руки дьявола, потому что дьявол хотел ему показать и толкать его дальше, что действительно ты прав. Ты такой умный, ты единственный, ты молодец, ты такой. Он может толкать его по большей пропасть. Потому что дьявол знает, что гордость предшествует падению. Дьявол таким образом толкает его к падению. А с другой стороны, потому что он полагается на себя, Бог отворачивается от него, потому что какой бы человек ни был, как бы Бог не любил человека, гордым противится он по-любому. Он начинает быть против такого человека, Бог. Такой человек будет находить, искать ответы, не может найти, потому что он полагался на себя, пока не смирится. Вот почему здесь написано, 6 стих, блажен человек. Есть блаженство в уповании в Бога, в том, чтобы уповать на Господа. Блажен человек, которого сила тебе и у которого сердце стези направлены тебе. Если мы верующие, кроме того, что мы можем делать сами по себе, мы еще можем находить запасные варианты в том, что если у меня проблема, не просто на себе полагаюсь. Потому что если я не нашел ответ в самом себе, я в тупике. Но потому, что я не такой, а полагаюсь на Бога, то у меня не может быть такой тупик, как таково. Потому что мой тупик – это его возможность. Потому что я еще могу молиться ему. Потому что я еще могу вопрошаться к нему. Потому что я полагаюсь на него, что он тот, кто есть специалист по невозможным всяким ситуациям.
Поэтому блажен тот, кто полагает и уповает на Бога. У него всегда есть источники возможностей. Бог всегда будет удивлять его справа, слева. И предлагать ему выходы. Поэтому я говорю, если кто-то привилегированный в этом мире, не тот, который родился в богатой семье, привилегирован. Потому что богатая семья, какая бы ни была богатая, не все им возможно. Но Богу все возможно. На самом деле, это мы с вами родились в богатой семье. В лице Бога, Божьей семьи. Но мы с вами так привыкли размышлять и думать, как люди в миру думают. Алло, очистите мозг. Измените такое мышление. Это мы привилегированы на самом деле. Блажен тот, который сила и упование в нем. И у которого в сердце стези направлены к тебе. 7 стих. Они, эти люди, которые уповают на Господа, эти люди, чьи стези направлены на Господа, они, 7 стих, проходя долиною плача. Долиною плача. Что такое долина? Долины – это глубина, это пропасть, это низкое место в нашей жизни. Они бывают у всех нас. Низкое место, когда ты опускаешься. Долина. В этой жизни не только высота есть. Не только горы есть и долины тоже. Здесь. Вот, когда они, уповающие на Бога, стези направлены на Господа, когда они проходят свои долины, почему они привилегированы? Долины плача. Это те ситуации, которые заставляют тебя рыдать и плакать. Это те ситуации и обстоятельства сложные и нерешимые обстоятельства. Это трудности, которые грозят поглощать и уничтожать тебя. Это те обстоятельства, которые душат тебя. Долины плача. Долины плача. Долины плача. Чьи-то семьи – это проблема с мужем. В чьей-то жизни – это проблема с работой. В чьей-то жизни – это проблема зависимости. В чьей-то жизни – это проблема с ребенком. В чьей-то жизни – это проблема с супругой. Это мир полный долины. И каждый день, братья и сестры, туда томятся. Тысячи людей, они томятся туда. Но для нас, искупленные, спасенные, дети Божьи, мы род избранный, всякие такие ситуации превращаются возможностью нам стать выдающими сами личностями. Смотрите дальше этот стих. Потому что написано в 7 стихе, что мы, уповающиеся на Бога, чьи стези направлены на Него, проходя через подобные обстоятельства, долины плача, они, то есть мы, они открывают. Заметьте себе эти слова. Они что делают? Они что делают? Они что делают? Они что делают? Они открывают в ней, в этой долине, источники. Макалабокобая. Мокома, килаба хосо. Но скажи самому себе сейчас во имя Иисуса, что Господь, я не утонусь в этой долине. Я не утонусь в этой проблеме.
Για να οτονούς με το μαψαγιάτεσαι. Είμαι Ιησούσα. Για открою источники. Источники величию. Источники славы. Источники чести. Источники возвышения. Именем Иисуса. Источники процветания. Они, проходя долину и плаща, не томятся, но делают себе откровения. Они открывают источники. Скажите, аминь, напишите себе, что всякое мое противное обстоятельство для меня предназначены быть открытие или откровение. Они предназначены, чтобы меня привести к великому открытию. Великому открытию. Великому открытию. Всякие мои проблемы, всякие мои трудности предназначены к тому, чтобы меня привести к великому откровению личной жизни. Именно благодаря этому принципу многие из вас не попали в церковь. Если бы у вас не были проблемы, которые больше вас, если бы у вас не были обстоятельства, если бы у вас не были долины, плаща, некоторые из вас бы не попали в Богу никогда. Но благодаря долине плаща вы сделали самое большое откровение. Спасение во Христе Иисусе и жизнь вечной. Но ведь это все не заканчивается. Ведь это всего лишь начало этого процесса. Это будет работать для вас в бизнесе. Это будет работать для вас на работе. Это будет работать для вас в семье. Это будет работать для спасения ваших детей, для спасения ваших мужей, для спасения ваших жен. Этот принцип будет работать, чтобы сберегать и защищать и вести вас по жизни благополучно. И стать успешными. Это мужчина, это миллионер из России. Именно его долги толкнули его на то, чтобы рискнуть, поверить слову, что десятинное пожертвование и жертвою особенно. Когда он жертвует то, что он мог себе позволить, может быть, это работает. И решил попробовать. И открыл такой источник, что это стало сказкой в истории современного бизнеса. Проходя в долине плаща, они открывают себя источники. И дождь покрывает ее чем? Скажи кому-то, ты сможешь стать выдающейся личностью. Слушайте меня, пожалуйста, дальше. Некоторые любят проходить по жизни жизнь сладости, без трудностей. Они хотят провести свою жизнь на ура все время. Они не хотят знать проблем, они хотят только, чтобы все было ой-ой-ой. Однако, вы слышите меня? Однако же, когда Бог хочет помиловать тебя, и когда Бог принимает решение поднимать тебя выше по его ожидания,
проявляет свою милость к тебе через трудности и долины. Но мы должны уметь, соответственно, встречать и принимать эти трудности, чтобы знать, когда это дьявол, и закрыть ему рот. И сказать ему: дьявол, я тут не ребенок, убирайся с моей пути. Но когда мы уже так молимся, и ничего не происходит, тогда пора нам начинать слушать Бога. И сказать: Господь, теперь я понял, может быть, хочешь меня что-то учить? Дай мне понять твой урок на этот раз. Дай мне понять твой урок на этот раз. 1 Петра 2:9. 1 послание Петра 2:9. 1 Петра 2:9. Человек, у кого, женщина, у кого в обоих груди у вас мастит или какой-то, есть такой болезнь, да? Положите руку на себя, пожалуйста. Господь еще исцелит вас. Женщины, у кого проблемы с грудью, положите руку. 9 стих, 2 глава, 1 Петра. Здесь? Но вы, смотрите в своей Библии. Но вы, друзья, да, я, слушайте дальше. Но вы род избранный. Но вы род. Вот почему каждый из нас может стать выдающейся личностью. Потому что мы, дети Божьи, считающие снова искуплены кровью Христа. Мы единственные, особенные на этой планете. Смотрите, по-русски написано в своей Библии. Но то я род. Почему избранный? Очень просто, слушайте меня сюда. Смотрите в Киев сегодня. Сколько человек у нас? 4 миллиона. Почему именно тебя Бог нашел и привел к познанию себя? Почему? Ну, объясни мне. Поймите Бога, поймите Библию, поймите Божьего мышления. Окей, как вы объясните это? Что никто больше не попал. Может быть, даже не хотели идти к Богу. Но он все равно донес это до тебя. Потому что ты им избранным. Человек, у кого шрам в голове был, Господь исцеляет этот шрам в голове. Именем Иисуса я запрещаю эту проблему. Станьте здоровыми во имя Иисуса Христа. Но вы, дайте нам понять, кто мы есть. Иногда мы не знаем. Но Бог хочет, чтобы мы не были в невежестве. Все то, что происходит с тобой, это не случайно. Бог должен найти приставки, основу, чтобы тебя возвещать. Потому что ты род избранный. Бог должен найти причины, какие-то источники, поводы. Поводы Бог должен найти, чтобы тебя возвещать. Но вы род избранный. Избранный кем? Богом. Почему я не знаю благодаря Ему? Я не достоин, я не гадаю, я знаю о тебе. Но почему-то Он выбрал меня в этом числе. Поэтому вы род избранный.
Царственное священство, народ святой, люди взяты в удел. Вот почему я знаю, каждый из нас может стать выдающейся личностью. Итак, но, чтобы стать выдающейся личностью, отметьте себе такое, то, что я скажу. Великие люди, или тот, кто станет великим, или выдающимся, никогда не видит невозможности. Он никогда не видит не получается, или невозможности. Для человека великого призвания, для человека, который Бог хочет сделать великолепно, выдающимся, он должен принять решение, что для меня слова нет, или слово невозможно, или слово не получится, не существует больше в жизни. Великие люди, а вы должны быть великие люди. А вы призваны быть великими. Но великие люди не видят невозможно. Это серьезно. Спросите всякий, кто добился и успех в жизни. Если ты будешь видеть где-то заборы, или как мы называем, заборы, если ты увидишь заборы или преграды где-то, ты человек низкого призвания. Ты должен видеть заборы и находить тысячу пути, как залезть через эту стену. Вот люди, которые вокруг меня ходят, которые мне помогают, пасторы, они знают. Я никогда, они мне не должны говорить никогда, что не получается. Или мы не можем делать. Я изгоняю их быстро. Идите находить. Великие люди не могут позволить себе находить невозможности по жизни. Спешите, вы смотрите вокруг, вам надо писать для себя. Это значит писать так, что для меня сегодняшнего дня не будет ничего невозможного. Потому что написано, Богу все возможно, а также верующему все возможно. Мы верующие же. Мы должны верить, что все возможно, и все будет станет возможно, потому что Богу все возможно. Поэтому для нас слово я не могу, или я не знаю, или не получается, похороните сегодняшнего дня. Похороните. Все станет для нас сегодняшнего дня возможностью. Всякие трудности будут только возможности для нас. Эдисон, или как его зовут еще раз? Который лампу сделал. Ему спросили, почему ты не разочаровался? Потому что он пробовал разные варианты, как делать лампы 1000 раз. А он говорил, я не мог разочароваться. Он был верующим. Я не мог разочароваться, потому что Бог всего лишь меня учил 999 различных способов, как не надо делать. Для него нет невозможно, поэтому он продолжает изображать новое. Вы призваны быть род избранный, великим и сильным, успешным человеком в жизни. Поэтому вычеркните из вашего словаря, из вашей словарный запас слова невозможно. Теперь слушайте вторую половину этой фразы. Слушайте сюда. Если же они замечают, что что-то не получается у них, они видят препятствия и преграду только самому себе. Они говорят так. Это значит, я еще недостаточно приложил усилий. Это значит, я еще недостаточно молился Богу. Это значит, я еще недостаточно искал слово, ответ в слове. Когда я делал достаточно перед Богом, Бог подтвердит свое слово. Кто думает, что Бог верный, когда мы верны малом? Кто думает, что когда мы делаем свою часть, Бог делает свою часть? Иначе не бывает.
Então, menina vina mboga, volta ya hoje molus dva shisa, ele dva goda, bog disi vanindela, estou processando. Te hoje chimnes casal estou bog pod viol te bia listole. Bog ni cavoni pod vodis. Me mojem pad vesti se bia. Non ni ona. Então, muludi kada anivida shosota unik pakani polusha esa ani na hoda appreciate sa mom se bia practice. Ve Tony put meia solution se bona, né? I takim obrazom ani meste sapsayatis va mi vas moj de mi situația mi vidav livayut sebia si es voi potențiale. A persino vesoc. Eta princip vidav livanie shere sapsayatis vas moj ni trudnosti работа не только в природе, но и в духовном мире. До того, как получить это персиновый натуральный сок, нужно было усилие, чтобы сорвать дерево апельсина. Оно смотрится хорошо. Нужно усилие, чтобы чистить или разрезать. А потом, даже если ты разрежешь, ты не получишь вот этот вкус, вот это потрясающий сок, вот это замечательное удовольствие. Не получишь, если не выдавишь. Поэтому Богу иногда нужно выдавлять нас через трудности и обстоятельства. Выдавить из нас самые лучшие качества. Кто-нибудь слушает меня? Вкусно, между прочим. Но этот вкус пришло через давление. Вы понимаете, что я говорю? Если бы не давление и проблемы, мы бы не знали, что в нас закрыто больше потенциала и возможности, чем мы могли себе думать. Если бы не трудности, мы бы не обнаружили все, что Бог закрыл внутри вас. Скажи кому-то, не противиться давлению. Это твои потенциалы выходят наружу. Вы здесь, братья? Вот почему последнее местописание, все заканчиваю. Слушайте сюда. Вот почему Бог часто допускает преследование, гонение и трудности в нашей жизни. Вы здесь? Матфея 5 глава. 10 по 12 стихи. Блаженны изгнанные за правду, ибо их есть Царство Небесное. Блаженны вы, когда будут поносить вас, игнат и всячески неправедно злословить за меня. Радуйтесь и веселитесь, ибо велика ваша награда. Награда приходит через давление. Награда приходит через гонение. Награда приходит через притеснение. Чье сердце действительно открыто для Бога сегодня? И вы хотите позволить этому слову проникать в ваше сердце, чтобы она могла принести плод. Кто желает действительно искренне, чтобы Бог через это слово возродила его и сделала его личностью. Богу тяжело, не тяжело это делать. Богу так легко это сделать. Проблема в нашей с вами готовности. Давайте положим одну руку в сердце, другую руку к Богу. Я верю, братья и сестры, что есть вещи высоты для каждого из нас. На каком же бы ты ни находился уровне сейчас,
Jest ludzie i wyższe urowień. Prosił Boga sam. Куда? Поговорите с Богом на минуту. Скажите Ему, что вы хотите стать самым великим, который Он хочет вас видеть. Во славу Его. Не чтобы гордиться, не чтобы хвастаться, не чтобы хвалиться, а во славу Господа. Во славу Господа. Чтобы служить Ему, чтобы принести весь мир к Нему, чтобы показать всем, что Иисус Господь над этой землей. Попросите у Него, чтобы Он поднимал вас. Проси у Него, чтобы Он поднимал вас. Просите у Него, чтобы Он поднимал вас. Просите у Него, чтобы Он поднимал вас. Через всякие обстоятельства, через трудности, чтобы трудности стали источниками. О, Господи! Дай нам открывать источники в долине плача. Дай нам и находить, Господь, возможности в трудностях. Мы просим Тебя, Господь. Отец, я стою перед Тобой сегодня в благоговении за этих людей, которые пришли сегодня. Несмотря на всякие занятости, они пришли слышать Твое Слово. Мой царь и Господь, Тобой возможно все. Мы это знаем. Мы это видим каждый день. Мой Бог, я учил о том, что мы все можем стать кем-то в жизни. Что все наши долины плачи станут источниками. Боже мой, Господин Отец, прошу, чтобы ты подтвердил это слово в жизни каждого во имя Иисуса. Я прошу Тебя, Боже, чтобы все долины плачи, все трагедии, все трудности, проблемы и обстоятельства в жизни этих людей, чтобы все превращали в источники во имя Иисуса Христа. И чтобы эти источники наполнялись дождью благословением. Я прошу об этом, Отец. Я доверяю Тебе, что Ты это делаешь для них. Дай, Господь, мудрость каждому человеку. Я провозглашаю премудрость Божию. Я провозглашаю премудрость Божию. Я провозглашаю премудрость Божию на каждого члена этой церкви, чтобы через мудрость мы превратили наши проблемы в наш прорыв во имя Иисуса. Ты говоришь, Ты сказал, мой Отец, что Ты дашь нам премудрость и уста, которые никто не сможет противостоять. Пускай это станет, Господь, нашими уделами сейчас. Удели каждого из нас. Дай им уста и премудрости, которые даже их враги не смогут противостоять во имя Иисуса. Дух Божий, восполни это. Осуществляй это, Господь. Чтобы мы стали агентами чудеса и знамения каждый день. Чтобы мы прогоняли далеко и вон дьявола и его агентов. Чтобы мы начали силою Духа Святого приносить чудеса, исцеление, освобождение. Куда бы мы ни пришли. Тебе слава и хвала. Во имя Иисуса, Отец, я прошу. Спасибо, что Ты уже услышал меня. Что Ты уже это сделал. Спасибо. Спасибо. Аминь. Будьте благословены.